Приветствую всех на моем канале, подписывайтесь, кто еще не подписан, и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить уведомления о выходе очередного видео. Смотрите, это моя орхидея Пандора. Вместе с вами мы ее пересаживали еще осенью. Прошло, наверное, где-то полгода с момента пересадки. Здоровое, хорошее растение, замечательное. И вот после пересадки, еще первое время, как-то первый месяц она держалась, даже второй, а потом я вижу, что орхидея как будто бы задыхается в этом грунте. Мы ее садили в смесь. Здесь идет кора, и здесь идет, видите, достаточно много серамиса. Но серамис у меня был только вот такой вот мелкий-мелкий-мелкий. Так, эта орхидейка недавно полита, поэтому, к сожалению, не очень хорошо видно. И я вижу, что эта орхидея все хуже и хуже. В этом грунте, во-первых, она моментом просыхала. Вот просто моментом. И корни, они, видите, такие сухие. Вот видно, что ей недостаточно влаги. Они такие маленькие. Вот высох корень, просто высох. Хотя, я говорю, с момента пересадки прошло где-то полгода. А орхидейка в этом грунте, ей все хуже, хуже и хуже. И я вижу, что я просто могу потерять растение. Поэтому обязательно я сейчас буду доставать ее из этого грунта. И посмотрим, что стало с корнями орхидеи за полгода. Потому что в момент пересадки хорошее, здоровое, добротное было растение. Пересадка классическая будет у меня сейчас и посадка в мой любимый грунт, который я вам всегда показываю, про который всегда вам рассказываю. Все-таки вот этот грунт, который я сажу в основном все свои орхидеи, он себя показывает наилучшим образом. Это самая лучшая посадка. Я вам тогда вот осенью, когда пересаживала и вот эту орхидейку, за август, сентябрь показала очень-очень много пересадок. И у всех орхидей все хорошо. Только у этой орхидеи, ну вот смотрите, посохли просто корни. Видите, они просто посохли. Хотя с остальными орхидеями все хорошо. Один единственный вот этот у меня случай. И вот именно в экспериментальном грунте. Так, сейчас я ее убираю. И вот смотрите, что вот здесь в грунте у меня было. То есть классически это вот эта моя кора, которую я всегда использую разные фракции. Ну и очень-очень много вот этого мелкого серамиса. Так, ну это... Мох у меня лежал чисто сверху, конечно, он в грунт не входил у меня. Все. И я то, что вижу, просто орхидейка, почему она, видите, и тургор начала терять, потому что недостаточно корней. Задаете вопрос, почему орхидея теряет тургор, чтобы не делала, ничего не помогает. Если у орхидею недостаточно корней, как видите в моем случае, вот на эту листву, тургор не восстановится, пока не нарастут корни. Быстро, за 3 дня восстанавливается тургор, просто если была орхидея пересушена, но у нее все хорошо с корнями. Если за 3 дня вы тургор не восстановили, ну максимум неделю, все, ищите причину, она есть в корнях, эта причина, то есть это недостаточно корней, что-то с ним происходит. Смотрите, в этом случае оно просто высохло, то есть... Ну, как мне кажется, в моем случае серамис, он просто, получается, тянул влагу с корней. Я не знаю, должно ли такое быть, потому что, наоборот, серамис заявляется как очень такой влагоемкий материал, который именно для орхидей водохлебов. Почему у меня произошло наоборот, не знаю. Потому что орхидейка поливалась вместе с остальными, пересажена тоже вместе с остальными, отличался только грунт, и проблемы только у нее. Видите, у меня вот такой вот мелкий-мелкий серамис. Ну, в общем-то, что, придется здесь, конечно, очень много корней удалить, и я надеюсь, что у меня получится эту орхидейку посадить, а не придется еще ставить на наращивание корней. Давайте вместе с вами обрежем все лишнее, посмотрим, что останется. Посмотрите, сколько было хороших корней у орхидеи. У нее была такая замечательная корневая система. И вот так за 6 месяцев высохли корни просто в этом грунте. Притом еще раз скажу, что орхидея поливалась постоянно вместе с остальными орхидеями. И вот только вот этот случай у меня в этой орхидее. Ну что, я буду обрезать сейчас все сухие корни. Классическая обрезка. Обрабатывать срезы буду вот перекисью водорода. И покажу вам, что осталось после этого. Ну вот, видите, корень идет хороший. Потом он сохнет. Обрезаю до живой ткани. И стандартно обрабатываю перекисью. Я недавно совсем выкладывала видео, где показывала вам как инструкцию, все этапы и подробно рассказывала про пересадку орхидеи. Ссылочку на то видео оставлю в описании под этим видео. И чтобы не повторяться, сейчас все обрежу и вернусь к вам. Вот смотрите, что в результате у этой орхидейки осталось. Вот столько корней. Наверное, буду садить ее сейчас в маленький горшок. И вот эти корни, они естественно, видите, они все, каждый корень обработан.
они сейчас не вытянут тургор этой орхидеи. Придется поддерживать тургор орхидеи и давать ей влагу по листу. Здесь будут особенности, конечно, ухода этой орхидеи, чтобы ее вытащить, чтобы она ожила. Буду обязательно это вам показывать в следующих видео. И смотрите, сколько при этом я обрезала корней. Видите, все сухие корни, просто высушенные корни. Взяла я все-таки маленький горшок. Видите, корни и так просто достают до горшка. Очень многие пары только корней буквально на дне будут находиться горшка. Пока орхидейка будет расти в маленьком горшке, вот, этого достаточно. Больше горшок здесь не нужен. Ну, а по мере роста потом просто ее с вами пересадим. И теперь я уже буду применять свою стандартную классическую пересадку и грунт, который всегда применяю. Итак, на самое дно мы будем укладывать более крупную кору, вот такую, и укладываю на самое дно. Вот смотрите, реально очень крупная. И укладываю на самое дно. Вот таким образом, чтобы заполнить сначала дно горшка. И для того, чтобы орхидейку сразу ровно разместить в этом горшке, вот одной рукой буду держать все же орхидею. Так, все корни направляю вниз, чтобы шли, не убегали из горшка. А другой буду прокладывать кору. И, как я вам всегда говорю, сразу укладывайте кору, чтобы она лежала на самом дне, чтобы потом не было огромных воздушных карманов у орхидеи. Так, прокладываю. Классически, стандартно. Конечно, мне орхидею очень жалко эту. То, что вот так высохли корни, у меня впервые. Правда, и грунт этот я применяла впервые. Попробовала эксперимент. Не удался, но опыт приобрели. Теперь буду знать, что вот этот мелкий серамис для орхидей в моем случае, в моем микроклимате не подходит. Пожалуйста, напишите, у кого есть опыт применения серамиса, какие у вас результаты. Поделитесь. Смотрите, кору проложила, видите, корни видны. Специально укладывала так, чтобы я видела корни, могла следить за их состоянием. И под шейку, как всегда, кладу небольшой уголечек, чтобы предотвратить гниение шейки орхидеи. Ну, вот такой вот большой, небольшой, вот буквально чуть-чуть положить под шейку орхидеи, чтобы орхидея в моем случае сидела вот на уголь. Вот, отлично. Чтобы она сидела на этом уголечке. Все. И дальше буду заполнять уже мелкой корой. Вот у меня есть вот это вот просыпать кора. Тут разная, ну как разная, более мелкая фракция. Видите, и это керамзит. И немножечко здесь есть угля. Ну вот этой вот корой и просыплю орхидейку. Так, мимо. Достаточно много. Видите, орхидея после большого горшка в маленький горшок. Не совсем удобно раскладывать корни, но я понимаю, что в данный момент большой горшок, корни будут, получается, занимать мало места и будет стоять грунт, который внизу не просыхает, потому что там не будет корней. Тут грунт как раз вот корней на маленький горшочек. Хотя, конечно, листвы много, поэтому какие дальше планы? Первое. Обязательно буду орхидею проливать подкормками для наращивания корней, именно для роста корней. Я вам показывала видео, как нарастить корни орхидеи. У меня есть два любимых средства. Буду проливать эту орхидею и цирконом, и Rebuff Extra, и вам буду это показывать. Ссылочку на видео, где я применяю эти средства и показываю всегда результаты, оставлю в описании под этим видео. По листу, так как я вам сказала, тургор орхидеи сейчас не восстановит, просто недостаточно корней. Поэтому поддерживать тургор буду по листу. Буду эту орхидейку опрыскивать. С янтарной кислотой проведу опрыскивание и просто водичкой буду опрыскивать и протирать вот эти листья, чтобы орхидея получала тогда влагу через лист. В общем-то, весь уход постепенно за этой орхидеей буду вам обязательно показывать. Видите, я проложила мелкую кору, сейчас немножечко простучу. Если где-то есть большие карманы, они заполнятся. Небольшие карманы пусть остаются, ничего страшного. Но я вижу, что там у меня большой карман образовался, поэтому туда надо простучать вот эту вот мелкую-мелкую кору, чтобы она заполнила. Держу стволик орхидеи, а другой рукой просто простукиваю. И мелкая кора падает на самое дно. Пересадка завершена. Все, орхидейка уже в коре, видите, вот корни есть, по которым я буду наблюдать за ее состоянием и ростом. Поливать орхидею то в ближайшие дни нельзя, так как был обработан каждый корень, обрезан, вы это видели.
Поэтому у орхидеи есть еще трещины и от пересадки. 2 дня я ее поливать не буду. Но питание этой орхидеи, влажность нужна, поэтому я буду протирать листы этой орхидейки каждый день. Опрыскивать, протирать обязательно. А потом вместе с вами мы ее прольем. Ну и, конечно, здесь придется проливать ее стимулирующими средствами, чтобы восстановить. Всем, кому было полезно это видео, кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить очередное видео. Пока-пока!